Что, Влад, монеточками разжились? Да. Сколько, 350? Ну, вместе 350. Вместе 350? Расскажи за эти монеты. Это 10 марок золотых, немецкие 900 пробы. Это американский доллар, 1 унция. Американский доллар 1 унция? Да. Нифига себе. 31 грамм. 7, 8 Schnuppe. Смотрите, ребята. Да, земных. Сильно? Angefangen haben die Döbe 5, 8 zusammen Ну, angefangen. плохо. Die sind noch fast zum Anfang, ne? Schon alte. Так что, ребята, Жанчик еще будет, наверное, заниматься Sind noch ein этим bisschen selber die движем. Alten, also Смотрите. selber sind, ja. Die Alte